Всем доброго времени суток. Сегодня у нас представлен мультитул фирмы Leatherman серии Skeletool CX, который включает в себя 4 основных инструмента. Первый инструмент — это нож, выполненный из стали 154 CM. Нож блокирует замок под названием Liner Lock. Также здесь, надо отметить, есть подпальцевая выемка, благодаря которой нож лежит в руке достаточно надежно. Лезвие ножа острое. Второй инструмент у нас отвертка со сменными битами. Биты представлены здесь PH1 и PH2. А также есть запасная дополнительная бита с мелким шлицом и с шлицом побольше. Следующий инструмент у нас пассатижи. Это основной инструмент. Детали подогнаны очень точно. Никаких люфтов и быть не может. Далее у нас здесь присутствует открывашка, благодаря которой можно открыть бутылку с газировкой, например. Также здесь присутствует как дополнение это карабин, который можно повешать на рюкзак, и надежная клипса.